Всем привет, с вами как всегда Азмат. И сегодня я вам, да, покажу свои любимые скины в Brawl Stars. Ну что, поехали! 5-е место у нас занимает золотой бомеха. Ну, почему я его сюда добавил? Ну, во-первых, он прикольно выглядит, и у него анимация прикольная, мне нравится. Но он стоит очень дорого. Блин, Supercell, могли бы сделать так, чтобы, блин, не знаю, как сказать. И все же, стараться получать эти звездные жетоны ради того, чтобы купить перекрас, это не прикольно. Ладно, давайте уже перейдем к 4-му месту. 4-е место. Корабельщик Мортис. Этот скин всем нравился в прошлом. Да и сейчас он всем нравится. Даже мой сам мне. Я его успел купить, но, к сожалению, те, кто его не успел купить, я сочувствую вам. Его уже убрали. Что ж, чем же мне нравится этот скин? Анимация. Ну и в принципе и все. Ну, мы переходим к 3-му месту. 3-е место. Акула Леон. Чем же мне понравился этот скин? Ну, в принципе, что я могу сказать? Это самый, блин, первый скин на Леона. Когда я его увидел, я просто хотел его сразу же получить Леона и пойти играть с этим скином. Но, реально суровая. Из-за того, что он легендарка, я никак не мог с ним поиграть. Ну, тем, кто уже его получил, повезло больше. Что ж, мы переходим уже ко 2-му месту. 2-е место. Белый ворон. Ой, не тот. Во. Этот скин просто выглядит круто после своей, ну, модернизации, можно так сказать. Этот скин прям вообще шикарно выглядит. Мне нравится то, как он выглядит. Пиратский, просто... Я рад этому скину. Ладно, а мы переходим к 1-му месту. Фух, ладно, это мой самый любимый скин. 1-е место. Темный ворон меха. Да, сегодня у нас что-то побольше ворона, чем другие проблемы. Ладно, этот скин просто шикарный. Анимация, все, цвет, анимация, анимация проигрыша, анимация всего, и просто он шикарный. Ой. Что-то меня покинуло. Извиняюсь. Ладно. Этот скин мне очень сильно нравится. И он останется в моем сердечке навсегда. Ладно. Это был весь топ-5 моих любимых скинов по Brawl Stars. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Жмякайте на колокольчик. И подписывайтесь. Ну, всем спасибо. Ну и всем пока.